Привет всем, с вами Цхо Михаил, снимаю видеообзоры про свой Ford Fusion 2007 год, 1.4, коробка механика и второй хозяин. Кому интересно, можете просмотреть плейлисты. Канал начинает набирать обороты, очень много комментариев начинает прилетать, прямо фьюженоводы и фьюженоводки очень много становится. Фьюженоводки обижаются, что я про них ничто не упоминаю, фьюженоводкам привет. Так, товарищи, короче, это у нас, я назову эту серию, короче... Еще скрипит потертое седло, скрип передней подвески, короче, разгадан на ура. Если вы не можете найти, что у вас скрипит в передней подвеске, и вы все перебрали. Я-то уже знал, что я уже все перебрал, и больше мне некуда копать, кроме рулевых тяг. Я вам рассказывал, что мне мой механик сказал, что высох шар тяги, в общем, внутренний. Я еще думал, как он может высохнуть, и там все находится у нас пыльник, в общем, этой рулевой тяги. А получилось, что так. Короче, товарищи, то, что я говорил, что шаровую правую буду менять, и рулевые тяги, короче, левая рулевая тяга у меня нормальная, только правая рулевая тяга у меня сдохла. Из-за этого у меня так сильно брякало. Я думал, что шаровую раздолбило. Оказалось, это у меня рулевую тягу раздолбило. А из-за чего опять это все произошло, товарищи? Из-за того, что про рукожопых я в предыдущем серии рассказывал. Мастера, которые меняли мне сайт, это подвесной подшипник. Короче, мне провернули пыльник. Маленько завернули, и пыльник уже ходил не гармошкой, а уже перекошенной гармошкой. И получилось, знаете чего? Вот старый пыльник. Вот это вот такое состояние, вот у меня его сняли. И вот в таком состоянии, короче, я проездил. Товарищи, вот в таком состоянии. Короче, получилось, что там и день и ночь, и сутки прочь. Водичка, снег, и грязь, и слякоть, и всякая фигня. И получилось, что, смотрите, она вся заржавели сделала. Заржавели. Шар просто умер. Он просто умер. Он там, смотрите, весь сухой, весь ржавый. Конечно, сейчас у нас водичка везде. Так он у меня даже перестал скрипеть. Теперь у меня, кстати, ничего не скрипит. Как на иномарке. Все поворачиваться, все плавно, все аккуратно, все. Нет у нее там... Аж стыдно было, короче. И вот она в этом месте, как раз этот шар у меня и забалалайкал. Короче... Я эти штуки сначала заказал, я видос не стал записывать. Короче, получилось так, что пыльника-то не было по факту. Побежал по всем магазинам, думал, от какого-нибудь Приорика воткнем. Оказалось, что фиг мы что от Приорика воткнем. И заказал, на следующий день мне уже привезли. Заказал, короче, лемфердеровские. Заказал опять две. У меня теперь, короче, запчасти лишние лежат. Ну, фиг с ним, пусть лучше лежат. Вот лемфердеровские, короче. Записывайте 1200 рублей, короче. Пыльник. Потому что мне предлагали аналоги там китайские за 100 рублей, короче, я за 1200 взял, короче, не пукаю. Все-таки с лемфердером я иду уже давно. Тут есть самозажимной хомутик и хомутик, который защелкивается раз-раз. Но мне механик сказал, лучше давай на эти, на червячные, которые с болтиком закручиваются под ключик. И, короче, я взял сразу, прям по факту в магазине, сразу подобрали хомуты и все установили. И все у меня теперь стоит, все прямо, вот эта гармошка у меня теперь все стоит, ни тудым и ни сюдым, все нормально. И вперед и назад теперь у меня ходит. А не то, что вот эта вот штука повернута нахрен, елки-палки. Если бы они, конечно, мне его не завернули, я бы на этой рулевой тяге бы еще проездил. Короче, теперь у меня никакого стука, вообще ничего, никакого бряк-бряк, никакого скрипа. Короче, можете мне поверить на слово. Мне смысла врать вам нету, короче. Короче, у меня теперь все отлично, все шоколадно. Резину поставил зимнюю. В общем, все. Все теперь великолепно, все шоколадно. Дальше что буду делать? Сейчас там один мне человек 3D, там у него называется 3D принтер, кажется, с Крыма, короче, мне написал про свои модернизации, короче, Ford Fusion. Я вам уже рассказал, что я клеил жабо нашего лобового стекла, и оно у меня отпало, короче, опять. Я клеил на космофен, он мне посылал приклеить на герметик, на герметосик. Герметосик этот я заказал, буду снимать, будем проверять. Короче, если у меня отклеится, я видос не выкладывать не буду. Если у меня все нормально будет держаться, я видос выложу. Если приклею, все покажу, как чего. Раз-раз там, короче, герметосика намажу, загоню в гараж, короче, включу печку, чтобы было потеплее и все. А вот у меня лежат пыльники, короче, валенки задних колес, короче, у меня же без бампера езжу. Вот они, короче, я их снимал, и они у меня были с дырами, потому что у меня зимняя резина большая, и жопа, когда была нагружена, у меня их, короче, продрала. Я, короче, их сейчас проклеивал, чтобы не было у меня технологических отверстий лишних. Кстати, без пыльников, кто если ездил или без подкрылок, вообще просто шумовая тема, не тема, короче. Первый раз, когда поехал без пыльников и без валенков, брякало так просто капец. Я думал, что такое случилось. Это камни просто по крылу фигачат, а мы же привыкли, что они ударяются об валенки и все, и не попадают по кузову. А по кузову дряк. Я сразу испугался, думал, что стекло мне расколотилось. Потом уже привык. Короче, так езжу без подкрылок. Но сейчас
так как у меня свободное времечко имеется, буду заниматься больше фьюженом, потому что у меня жена уехала на учебу. И теперь, короче, мне надо тут, короче, находиться постоянно. И, короче, теперь я буду постоянно что-нибудь ломать. Буду, короче, надо попробую все-таки бампер обратно поставить. Бампер-то я заклеил. Переставлю эту кронштейн, поставлю эти пыльники, короче, валенки. Короче, и все как-то так. А потом уж хотел еще АБС, вам про АБС рассказать, про датчик АБСа. Я же покупал, короче, датчик АБСа, но я делился секретами, но не показал, что за этот датчик, какой датчик, елки-палки, насос этого нашего АБСа, короче, я покупал с разборки. Опять хрен его знает. Нормальный, нормальный, короче, но на вид выглядит хорошо. Ладно, всем по зеленому, не ломаемся. С вами был Скотт Михаил, пока-пока. Ждем следующей серии.